Мослюбі наші Миколаївці з вами програма «Чарівна Палітра. І сьогодні нам дуже пощастило, оскільки ми маємо змогу познайомитися з унікальною колекцією української сакральної дерев'яної скульптури та ікони 18-19 сторіччя. Саме тому ми звітали до Миколаївського обласного художнього музею імені Веріщагіна, який гостинно відкрив для нас свої двері. Часто ми маємо змогу роздивитися якісь унікальні роботи з приватних колекцій. Я так розумію, що сьогодні саме така нагода нам випала, бачимо тут дуже цікаву таку колекцію: Українська сакральна скульптура та ікони 18-19 сторіччя. Як це стало можливо, які експонати тут представлені? Що цікавого ми можемо тут бачити, і мабуть, що унікальне є на цій виставці? Действительно, очень нечасто музейные коллекции могут показывать э, скульптурные работы, а тем более такие произведения, как украинская сакральная скульптура и икона. Но эта выставка имеет свою небольшую историю. Дело в том, что наш край не очень часто э, используют коллекции для экспонирования в музеях. Коллекционеры до определенного времени ну, как бы не обнародовали свои собрания, но происходят различного рода изменения. И вот такие изменения, они касаются и музейной выставочной деятельности, коллекционер Станислав Кобусов продолжая сотрудничать с музеем, представляет часть своей коллекции, которая, как я уже сказала, является собой предметы украинской скульптуры и украинской иконы 18-19 столетий. В нашем собрании подобных произведений нет. Для южного края, для нашего региона это редкие, уникальные вещи. И можно, в общем-то, смело сказать о том, что за свою более чем столетнюю историю, я, конечно, могу ошибиться, но тем не менее, более чем за столетнюю историю музея подобная выставка, она организована и экспонируется впервые. Я бачу, що в вашій експозиції присутні експонати, які відносяться як до православних канонічних українських традицій живопису, так і до католічних якихось канонів. Тобто ми знаємо, що скульптурні зображення святих використовувалися перш за все у католічній вірі. А е, такі ікони, які ми тут бачимо, це вже 100% вони відносяться до православної традиції української. Розкажіть нам, будь ласка, про ці експонати. Тут невеликий в общем-то, розділ українська ікана 18-19 столетий здесь действительно как вы правильно заметили есть иконы которые были так сказать украшением католических остелов храмов и прежде всего необходимо остановиться на иконе это святой великомученик василий Икона украинская традиционная, украинская имона. Икона имеет свои традиции и свои каноны. Она отличается от российской иконы. Те же сюжеты, те же темы, но именно подача самих сюжетов, колористическое решение икон, оно совершенно другое. И, наверное, не надо быть как бы особым, так сказать, знатоком или искусствоведом, а надо только, как бы, ну, немножечко интересоваться этим, с тем, чтобы уже самому, мол, у самого была возможность отличить икону, созданную в, на, в Украине и икону, созданную в других землях. Но прежде всего, это фоны икон. Они часто были или такого серебристо-серого цвета, или золотом, выполненное золотом, причем очень часто именно в 17-18 столетиях, а это период расцвета украинской иконописи, период барокко, то есть пышного такого стиля, динамичного стиля, экспрессивного стиля. Эти фоны, они еще украшались растительным и геометрическим орнаментом. Вот мы видим, как такая традиционная перед нами статичная, как бы несколько неподвижная фигура, рука поднята в благословляющем жесте, и достаточно чистый, звонкий колорит, цветовое решение этого произведения. А еще есть такое украинское слово, ну, на русский язык оно не переводится, «мыловиди». То есть вот какая-то такая вот румяные щеки, доброе, мягкое выражение лица и глаз у святых с украинской иконой. Як знаємо, такі дерев'яні скульптури святих розташовувалися у католічних і греко-католічних іноді храмах. Де саме їх встановлювали і як підходили до створення от таких от скульптур? Это прежде всего, головка ангела. И это скульптура в полный рост святого Петра. Мы хорошо знаем о том, что костелы действительно не в них не выполнялись монументальные росписи. Это прерогатива православных храмов. И икон, в общем-то, не было столь много, в православных храмах. И иконостас там, в общем-то, не играл такую значительную роль, какую он приобретает в православной церкви. Но все же вот эта деревянная скульптура, она была неотъемлемой частью интерьера костела католического или греко-католического храма и занимала там центральное место. Или же э скульптура была, украшался амвон кафедра, разная по размеру, по своей идейно-стилистической направленности. И вот мы видим Примеры здесь у нас в этой экспозиции. Это скульптура 18-19 столетий, но, ну, в общем-то, она сохраняет традиции барочной скульптуры, та же динамичность, экспрессия. Обратите внимание на динамику складок, на жесты, позы святых. Відомо, що у XVIII столітті багато українських іконописців зверталися до такої класичної, вже професійної манери написання ікон, і бачимо, що навіть сюжетна така живопись присутня у цих іконах. Розкажіть, нам, будь ласка, про е, ці полотна, що це за полотна, що це за сюжети і які ще скульптури цікаві ми бачимо тут. У 18-19 століттях дійсно на українську ікону. Очень сильно влияет светская живопись, уже живопись масляными красками, уже, в общем-то, не только обратная перспектива существует, но и элементы. Э прямой перспективы художники используют в своих произведениях, хотя, в общем-то, каноны по-прежнему, они строги, и приступать их не доводилось, и не старались они. И вот, в общем-то, в таком, наверное, духе, в таком ключе и создана икона Вознесения Господня. Хотя, в общем-то, мы можем говорить не только о влиянии светской живописи, светского письма, но и о народе таких как бы традиций и корнях э, иконописи. И, в общем-то, очень часто иконописцы или имели образование, да, в общем-то, но были среди них и много художников, самоучек. Здесь, помимо икон, я как уже говорила, их, в общем-то, немного. Э, мы видим деревянную скульптуру, помимо э, святых, которые больше почитались на Украине, есть еще и Польские, чешские, австрийские, в общем-то, святые там они получают большее почитание. Вот в частности, здесь, в экспозиции, Ян помог это чешский святой, это очень такая характерная личность для э, Чехии. Его личность была популярна, и вот она, эта скульптура перед нами. Да, мне хотелось бы еще сказать несколько слов ну, о скульптуре, о, так сказать, технологии ее изготовления. Дерево. Деревянная скульптура, она была очень часто, в большинстве своем случаев, она была раскрашена. То есть деревянная основа, которая затем, как и икона, левкасилась, да, то есть это грунт клея и мела или кипса, и уже затем она расписывалась. Вот мы тоже видим, кое-где из представленных, в представленных э, произведениях остатки э, раскраски или элементы левкаса проступают. Ще сьогодні у світі прийнято вважати, що сакральна скульптура є прерогативою католицької церкви, у соборах якої ми можемо спостерігати більшість зображень біблейних персонажів та святих виконаних майстрами саме у дерев'яній чи кам'яній скульптурі, яка впродовж багатьох сторіч пройшла шлях від середньовічної ескетичності до натуралізму бароко, але і у православних храмах іноді можна зустріти поодинокі екземпляри сакральних скульптурних зображень, які було створено всупереч загальним канонам православ'я. и которые дійшли до нас с сивой давнины, волою доли, опинившись на территории нашей страны. Перед нами здесь появляются скульптуры, привезенные, появившиеся в наших краях с русского севера. Наверное, тоже может быть известно на слуху пермские боги. Это деревянная скульптура российская, создаваемая, выполняемая в Перми. Она тоже была распространена, распространена вот тоже в 18-17 столетиях, чуть позднее сохранились ее традиции. И эта скульптура до сих пор как бы она определенную на себе печать таинственности и загадочности носит. Потому что в это время уже скульптура, вернее, в России в церквях и храмах в православных скульптура была не распространена, она была запрещена, и церковь строго, в общем-то, следила за соблюдением канонов. Но, вероятно, в связи, в связи с тем, что Пермь и так далеко находилась от центра в России, от столицы, от Петербурга и Москвы, вот эти деревянные пермские боги, они вот там вырезались, создавались. И вот в Пермском музее есть большая уникальная коллекция подобной деревянной скульптуры на религиозную тему. Я говорю, что в коллекции у Станислава Адольфовича вот три скульптуры – это «Голова ангела» и «Христос в темнице». Сами сюжеты уже достаточно тоже редкие для нашего региона и для украинской скульптуры. Вот, в общем-то, мы здесь этот редкий сюжет і уникальные произведения. у кожній православній країні з давних давен існували свої унікальні школи іконопису, які у певній мірі розкривали не тільки сакральне значення святих образів, а й певною мірою менталітет народу їх створившого. Так, українські ікони важко переплутати з будь якими іншими, оскільки їх відрізняє неповторна теплота, м'якість кольору і велика наближеність до людей, їх створивших. Поглядаючи на ці образи, важко повірити, що персонажі, зображені на цих іконах, народилися у віфліємі чи мешкали в Назареті. Скоріше вони пройшли свій шлях по дорогах Полтавщини чи Слобожанщини. Саме ця унікальна особливість і робить українську ікону неповторною. Мы видим икону с очень таким древним сюжетом. Это Богоматерь Владимирская, один из древнейших сюжетов в иконописи, заимствованный из Византии, и э, оклад для нее. Оклад служил украшением иконы, и очень часто он выполнялся и изготовлялся из драгоценных, Стало, в частности из серебра, вот золотился и использовались и драгоценные камни. Это придавало значение, ну, ценность самому иконописному изображению. В данной ситуации, в данном случае, икон, икон, оклад тоже очень редкий. Он выполнен из дерева и покрыт сусальным золотом. В окладе оставлялись э, свободными лик и руки святых, а все остальное изображение закрывалось именно вот этим окладом. И здесь мы такой момент как раз и видим. Это, в общем-то, единственный пример вот в данной экспозиции, когда икона имеет оклад. Имеет оклад. И второй момент, второй пример иконописи – это икона 17-18 век, это тоже стиль барокко, флор и лавр, которые являлись покровителями коневодства. В полный рост, и прошу обратить внимание на, опять же, ту экспрессию и динамику, которая присуща и характерна для иконописного изображения, развивающие, поднимающиеся от ветра складки драпировок, складки одежд, очень эмоциональные Выражение ликов, эмоциональные такие жесты. Вот. Но еще хотелось бы сказать следующее: что несмотря на религиозные сюжеты и на то, что и иконы, и скульптура писались и изготовлялись, и срезались они для культовых сооружений, все-таки элемент светскости на них уже в этот период присутствует и лежит. Это касается и скульптуры, это, в общем-то, присуще и произведениям, и Вже зовсім скоро настане одно з найвеличніших і найзначиміших свят для усіх християн свято Пасхи Святої, і бачимо, що у вашій експозиції розташовані роботи, які присвячені саме деяким епізодам страсного тижня. Що саме це за сюжет? І ми бачимо, що це навіть два сюжети, тобто якийсь диптих, чи може він два сюжети об'єднані у одному полотні. сюжет плащаницы. Это позднее произведение, оно выполнено в конце 19 столетия. И здесь уже, в отличие от традиционной иконы, которая создавалась на дереве, вот э -м, э -м, темперный имперными красками здесь уже более современные материалы – это холст и масляные краски. Но прошу обратить тоже внимание на манеру исполнения этого произведения, насколько он носит такой, я бы сказала, декоративный характер, народные какие-то элементы здесь присутствуют. В общем-то ну, мы не можем говорить о пропорциональности в изображении святых несколько такое вот как бы именно народное начало здесь присутствует ну и сюжет плащаницы он довольно таки известен и один из распространеннейших сюжетов иконописи еще одна работа на религийную тему, выполнена в живописной манере. Який саме сюжет мы тут видим, бо довольно таки редкостный сюжет, нетиповый. Да, действительно, вы правы, сюжет редкий, не очень-то характерный и распространенный, но он очень хорошо ложится вот на те дни в преддверии, в которых мы все с вами находимся, на страстную неделю, на предпасхальную неделю. Это работа икона носит название «Моление чайше, Моление Христа в Гефсиманском саду, когда он приходит вместе со своими тремя учениками в Гефсиманский сад и возносит молитвы Богу, когда он призывает своих учеников молитесь, дух бодр, моление необходимо. Скільки б не існувало у світі релігійних конфесій, скільки б не існувало різноманітних канонів у зображенні святих образів, все ж таки з часом приходиш до розуміння, що Бог один для всіх, і несе він людству, любов, добро та світлу надію. І, мабуть, важливо, як саме ти чи інший майстер бачить та відтворює образ Божий. Головне, щоб руку його вів творець усього сущого і відтвір його мистецтва спрямовував людину на шлях праведний, який тільки і може привести до Господа. Коли роздивляєшся католічні сакральні скульптури, виникає відчуття, що вони насправді живі, і в будь-який момент ти можеш відчути їх святий дотик. Определенная доля есть обобщенности к созданию образов икон православной церкви и скульптуры, которую мы видим в католических костелах, греко-католических храмах, она в определенной степени имеет детальную такую проработку и в области костюма. Вот в частности, вот в этой коллекции мы видим два произведения. Это Богоматерь с младенцем и Станислава Костка. Богоматерь с младенцем представляет нам произведение, выполненное австрийскими мастерами. Вторая работа – это польская скульптура. И, в общем-то, и популярный скульп... в Польше святой. И, в общем-то, мы видим, насколько ну, достаточно детально проработана одежда. Она канонична. Здесь, в общем-то, нет, так сказать, никаких отклонений от канонов, но э, достаточно подробно выписано даже э, орнамент на одеждах и Марии, и Святого. И мы видим вот эти два произведения, они ярко представляют именно раскрашенную скульптуру, цветную скульптуру, полихромную, вернее сказать, скульптуру, которая создается мастерами для храмов. Будь квинтэссенция э, такой вашей сакральной экспозиции, и иконостас, каким э, роком оно датуется, кто его створил и какая его история? Вот мы здесь еще раз на примерах фигур ангелов, выполненных в полный рост, мы можем говорить о скульптуре барокко, украинского барокко 17-18 столетий, о от о тех вершинах, которые достигли украинские срезчики по дереву. Их еще называли в Западной Украине «сныцар». Вот «сныцар» – это, в общем-то, я так понимаю, вот именно тот столяр, который вырезал, работал с деревом. вот они достигли большого мастерства в пластике, в эмоциональной передаче образов. И мы видим, что вот эту какую-то торжественность, приподнятость образом придают не только лики, жесты, изгибы фигур, но и драпировки, вот это торжественный золотой фон, золотой цвет драпировок, который усиливает, приподнимает как бы над всем суетным, мирским эти создания и более таким аскетичным, как тому и должно быть, здесь предстает перед нами распятие Христова, распятый на кресте Иисус Христос и бланкирующие его ангелы. Духовность завжди вели людство на его непростому житевому шляху. Хочеться вірити, що ці роботи і сьогодні допоможуть нашому народу віднайти свій шлях до Бога. З вами була програма «Чарівна палітра. Побачимось!